Дорогие друзья, во-первых, хочу вам сказать спасибо, что вы пришли на наш первый со Славой эксперимент. Это наша идея такая родилась буквально на прошлой неделе, в начале этой недели создать совместное мероприятие, когда есть теория глубокая, какая-то культурологическая, есть практика музыкальная. Ну, посмотрим, что из этого получится. Там у нас еще есть третий элемент, но об этом мы поговорим потом. И для нашей встречи я нашла такую преамбулу для того, чтобы задать вектор мысли совместной, коллективной нашей. Великие минуты жизни, когда тысячи людей стоят перед лицом смерти или бедствий, надо выйти из всего условного и жить только вечным. Перед ним складывать свой труд и его спасать и в формах временных и смертных. Конкордия Антарова. «Две жизни». 4-я часть. Да, мне кажется, что культура – это как некий аспект вечности вот, в понимании человека. И об этом мы с вами сегодня поговорим. Наша встреча приурочена к Международному дню культуры, который празднуется каждый год с 1998 года, 15 апреля. Этот день выбран не случайно. В этот день, 87 лет назад, был подписан Пакт мира, Пакт Рериха. Этот день празднуется во многих странах мира, но как-то вот в этом году он прошел незамеченным. И, на мой взгляд, это большое упущение. В этом году незамеченным прошел и День космонавтики на мировой арене. Как-то этот праздник, великий праздник выхода человека в космос, он тоже прошел незамеченным. И вот мы с вами как-то объединимся, может быть, попробуем восполнить вот такую вот, да, такую утрату. Следующий. Давай следующий. Я буду опираться на текст для того, чтобы сохранить основную линию. И вот мы с вами сегодня поговорим об истории создания документа как раз того Пакта мира, Пакта Рериха, который я сегодня уже упомянула. А начнем наш разговор со знакомства с человеком, который создал вот этот вот первый мирового уровня документ по охране культурных и исторических ценностей. Интересно проследить, в каких условиях формировалась вот эта масштабная личность, каким образом мог сформироваться такой человек, который единственный, это первое в истории такое событие, когда один человек, это не страна, не какая-то организация, один человек организует международные документы и объединяет вокруг себя глав разных государств. И Николай Константинович родился в 1074 году в Санкт-Петербурге. Отец его был нотариусом, мать его была из купеческой семьи. Он закончил в то время самый известный лицей Карла Мая. Затем он поступает в Санкт-Петербургский университет на факультет юридический по настоянию своего отца. И одновременно же поступает в Императорскую академию художеств по своему личному сердечному велению. И следующий. И в студенческие годы Рерих еще занимался и археологией. Об этом мы с вами сегодня тоже поговорим. В академии он учился в мастерской Архипа Ивановича Куинджи. И когда в 1874 году он заканчивает Императорскую академию художеств, то его студенческой работой является вот эта картина «Гонец восстал род на народ». Тут же на выпускной выставке эту картину приобретает Третьяков в свою галерею, и он из всего выпуска приобрел тогда только 2 работы. Вот одна из них Николая Рериха. В то время, еще студентом, Рерих дружил с таким известным в то время критиком Стасовым. И Стасов посоветовал тогда молодому художнику, я цитирую его: «Непременно вы должны побывать у Толстого. Пусть сам великий писатель земли русской произведет вас в художнике». И действительно, встреча состоялась. Николай Константинович взял копию своей вот этой картины и поехал к Льву Николаевичу Толстому. И Лев Николаевич дал совет молодому художнику, который он пронес на протяжении всей своей жизни. Я тоже цитирую. «Случалось ли в лодке переезжать быстроходную
горную реку. Надо всегда править выше того места, куда вам нужно, иначе снесет. Так и в области нравственных требований надо рулить всегда выше, жизнь все снесет. Пусть ваш гонец очень высоко руль держит, тогда доплывет. В 1899 году Рерих знакомится со своей будущей женой Еленой Ивановной Шапошниковой. Через год они венчаются. Через 2 года, в 1902 году, у них рождается первый сын Юрий, будущий крупный ученый-востоковед. В 1904 году рождается сын Святослав, будущий художник и тоже известный общественный деятель. В 1903 я специально пробегаю очень быстро основные вехи жизни Рериха, потому что у него жизнь была настолько наполненная, насыщенная, тут о каждом этапе можно говорить много. Но у нас задачи сегодня такой нет. Я постараюсь сосредоточиться на его основной общественной деятельности. Ну и, конечно же, покажу там некоторые картины, которые тоже попадают в контекст нашей встречи. И с 1903 по 1904 год Николай Рерих, уже будучи секретарем Императорского общества поощрения художеств, со своей супругой совершил археологическую экспедицию по 40 древнейшим городам России. И это такие города, как Ярославль, Владимир, Суздаль, Юрьев-Польский, Псков, Смоленск и многие другие. Он вел археологические исследования, писал картины, создал более 90 этюдов, публиковал статьи, в которых поднимал вопрос о большой художественной значимости древнерусской архитектуры и иконописи. И тревога Николая Рериха за состояние древнерусских памятников постепенно перерастает в осмысление большого значения памятников культуры для народов России, особенно для его будущих поколений. Он откликается на предложение княгини Тенишевой поучаствовать в проекте по возрождению художественных ремесел в ее имении Талашкино Смоленской губернии. И вместе с Поленовым, Врубелем, Нестеровым, Малютиным, Бенуа, Репина сказала, Рерих помогает создать ремесленные мастерские, создает для них модели для прикладных работ и эскизы мебели. Вот на этой фотографии изображен Николай Константинович со своими еще юными сыновьями. Это фреска, сделанная в храме Святого Духа в Талашкине, она, к сожалению, не сохранилась. На ней изображена Царица Небесная. Это такой первый опыт Николая Рериха создать вот образ женского начала. Но на храме осталась мозаика Спаса, тоже сделанная по эскизам Николая Рериха. Ее можно увидеть и сейчас. И предвидя все ужасы разрушения Первой мировой войны, художник создает серию картин предупреждения человечеству. И стрелы неба, копья земли, вот на этой картине мы с вами видим, что небо пылает в огне. Вот тут, кстати, не очень хорошо видно размытое изображение, и на небе стрелы красные летят. Но стрелы на востоке, это считается, стрелы на востоке, это помощь человечеству. Но люди не понимают этих небесных знаков, и они, вот тут тоже, наверное, не видно, вот навострили свои копья к небу, и, в общем, тут все буйствует. Это 1915 год. И в 1914 году, с началом Первой уже мировой войны, Николай Рерих выступает с антивоенными заявлениями. И только за 2 года в периодических изданиях «Золотое руно» и «Биржевые ведомости» было опубликовано более 40 его статей. В этих статьях он выступает с лозунгами о морально-нравственном положении российского общества, о плачевном состоянии памятников старины и огромной роли искусства в жизни общественного самосознания. Художник утверждал, что искусство цель искусства не только творить красоту, но и пробуждать дух человеческий и облагораживать нравственный облик. Недаром искусство называлось священным, пишет Рерих. Без него человечество не вышло бы из животного состояния. И большая часть знаковых... Ой, можно назад. Сейчас.
Сейчас еще тут, я здесь выписала организации или сообщества, в которых Рерих принимал участие в свой еще русский период, так называемый дореволюционный, до 1917 года. В некоторых обществах он являлся учредителем, в некоторых он являлся председателем, в некоторых он являлся просто членом каких-то организаций. Всего за русский период, в русский период Рерих принял участие в более чем 15 общественных организаций. Это помимо его археологической деятельности, очень насыщенной, это помимо его работ... О, спасибо. Да, все стало видно. Это помимо его художественных работ, которые он делал. Я, конечно, не могу, это не относится совсем к теме нашей сегодняшней беседы, но я не могу пройти мимо его такой страницы жизни, где он сотрудничал с Дягилевым и участвовал как декоратор в русских сезонах. И здесь очень интересно... Ой, привет! Здесь очень интерес представляют декорации, эскизы к декорациям к опере «Князь Игорь». Художественное панно было такое нашумевшее на всю Европу к опере Римского-Корсакова «Сечина при Керженце». И помимо декораций он еще и делал эскизы костюмов. И вот из эскизов костюмов тоже «Князь Игорь», «Снегурочка» и «Принцесса Мален». И еще помимо сезонов Дягилева, Рерих сотрудничал в то время тоже таким революционным режиссером Немировичем Данченко. И к спектаклю Немировича Данченко «Пер Гюнт» Ибсена он тоже сделал костюмы, эскизы костюмов и декораций. В 1916 году из-за болезни легких Рерих со своей семьей переезжает в Финляндию. И, как мы знаем, в 1917 году начинается революция, Финляндия закрывает свои границы, и Рерих оказывается отрезанным от родины. И тут начинается его путь иммигранта. Сначала в Скандинавию, потом в Англию, затем в США и уже дальше на восток. И вот в Нью-Йорке в 1920 году Рерих создает Институт объединенных искусств. Вот это здание было построено специально под этот институт. Здание до сих пор существует, музея Рериха там уже нет. В 30-е годы на первых этажах располагался музей Рериха, там же располагалась галерея и мастерские для деток. А на остальных этажах это были апартаменты. И вот фотография Николая Рериха тоже в музее Нью-Йорка. Кстати, я тут недавно узнала о том, что, оказывается, это впервые в истории человечества, можно так сказать, когда открывается музей какому-то человеку, который еще жив. Да, обычно музей квартиры музея или музей открывается человеку, который уже ушел из жизни. А здесь вот такое уникальное событие, он сам принимал участие в создании своего собственного музея. И в 1920 году Рериху приходит предложение директора Чикагского института искусств организовать большое выставочное турне по 30 городам США. Он, конечно же, соглашается. Выставки имели большой успех. И в Америке Рерих совершил несколько поездок по Аризоне, Новой Мексике, Калифорнии, на остров Мюнхеган и создал несколько серий картин. Вот одна из серий картин – это серия картин Санкта, или называется еще «Святые». Я очень люблю эту серию, там всего 7 картин. Я покажу сейчас 2, давай первую. Это тоже, может быть, не совсем относится, но хотя нет, косвенно, конечно, это относится и к нашей сегодняшней беседе. Причем все картины называются от имени как бы святых. То есть и мы открываем, и мы несем свет, и мы создаем, и мы не убоимся. И вот, например, на этой картине и открываем. То есть мы здесь видим, что здесь ворота, и монах с большим усилием открывает вот эти ворота. А там вдали мы видим лучами залитая поляна, часовенька стоит, какая-то дорога, речушка и ясное-ясное небо. Вот интерпретации этой картины, чем дольше на них смотришь, вот эти картины из этой серии, тем больше появляется какой-то глубины и смысла.
То есть можно сказать, что подвижники, ему очень нравилось даже больше слова не святые, а подвижники, что подвижники как бы открывают нам мир вот в это духовное какое-то состояние. Или подвижники дают нам возможность заглянуть вот в какое-то прекрасное светлое будущее. И Николай Константинович очень часто повторял, что никто и никогда не сможет лишить нас устремления к прекрасному и светлому будущему. Давай следующее посмотрим. И вот это тоже из этой же серии «И труждаемся» или «Мы трудимся». Здесь мы видим монахов. Тут, вероятнее всего, это не день, это уже поздний вечер, такой закат, все залито закатным солнцем. И монахи, они занимаются обычными мирскими делами, то есть они пошли по воду. И вот тут можно, наверное, вот из этой картины, вообще как-то вот эта серия картин, она как бы стирает грани между прошлым и настоящим, между небесным и земным. И вот мы тоже можем как-то даже взять пример, наверное, от этих тружеников и задать себе вопрос, а для нас труд это что? В наше время как-то так пропагандируется, что мы ждем пятницы, чтобы отдохнуть. И получается, что ценностью труда с понедельника по пятницу мы чем-то занимаемся, мы как-то работаем, а вот ценность труда, она нам с детства не привита. Нам привита ценность отдыха, ценность отпуска. А вот, я, кстати, тут тоже вот вспоминаю, Елена Ивановна Рерих, она в своих письмах писала, что Николай Константинович, он практически никогда не отдыхал. Для него отдых – это была смена труда. Вот он сразу писал несколько картин. Он писал одну картину, на одну тему другую картину, тут он отвечал на письма, занимался общественной деятельностью, тут у него какие-то там археологические всякие такие исследования происходили. То есть отдых – это смена труда. И вот здесь тоже вот эта вся серия картин, вы потом посмотрите дома, очень интересно. Каждая картина, она дает какой-то оттуда. То есть они говорят, и мы трудимся, и мы донесем свет, и мы открываем. И вот нам есть как бы взять, можно взять с них примеры, как-то применить это тоже к себе. А мы вот следуем этим подвижникам или не следуем? Ну, возвращаемся к жизни Николая Константиновича. И в 1923 году сбывается заветная мечта Рериха. 2 декабря он со своей семьей прибывает в Индию. И здесь начинается подготовка к самому важному путешествию в жизни художника. Экспедиция по труднодоступным районам Центральной Азии. Эти районы давно привлекали внимание Николая Рериха не только как художника, но даже в большей степени как ученого, которого интересовал ряд проблем. Во-первых, связанных с эмиграцией древних народов, и, во-вторых, с поиском общего источника славянских и индийских культур. И сложнейший маршрут экспедиции проходил через Сиким, Кашмир, Ладак, через Сибирь и Алтай, через Монголию, Тибет. По уникальности маршрута и собранным материалам данная экспедиция считается одной из самых крупнейших в 20 веке. Путешествие продолжалось с 23 по 28 год. И впервые были отмечены на картах десятки новых горных вершин и перевалов. Открыты археологические памятники, найдены редкие манускрипты, собраны лингвистические материалы. Произведения фольклора, сделано описание местных обычаев. Николай Рерих написал в этом путешествии целых 2 книги. «Алтай, Гималай» и «Сердце Азии» и более 500 полотен. То есть в таких сложнейших условиях. И там же он написал, кстати, знаменитую его серию «Знамена Востока». Я здесь не привожу ни одной картины, потому что каждая картина, конечно, заслуживает отдельного внимания. Это несколько полотен, где изображены, на каждом полотне изображены великие учителя человечества. Это Будда, Конфуций, Лао Цзы, Христос и так далее. И в центре, по его задумке, была картина «Матерь мира». И вот они все вокруг. Это, конечно, уникальное такое собрание. Никогда еще в жизни это собрание не объединялось на одном пространстве. Я думаю, что когда такое произойдет какой-то просто мощнейший прорыв вообще на территории нашей планеты. Это явление не локальное. Не знаю, возможно ли, потому что все эти работы, они разбросаны по всему миру, но я думаю, что это была бы очень мощная история.
И большое значение, кстати, успех экспедиции во многом зависел от жены Елены Ивановны, которая прошла весь этот путь наравне со всеми. И у них был, ну там про экспедицию тоже можно рассказывать часами. Вот один сюжет. На протяжении 5 месяцев в летних палатках, в зимнее время китайцы не давали экспедиции двигаться. То есть вредителей на пути было достаточно много. И 5 месяцев они стояли в летних палатках, у них повымирали практически все верблюды. У них там, ну, в общем, что происходило, это, конечно, как бы, опять же, такие нечеловеческие условия. Но, тем не менее, Елена Ивановна, она была настолько внутренне духом сильна и бодра, что она подбадривала всю экспедицию для того, чтобы ребята не падали духом. И она тоже в своих письмах писала, что были такие ночи, когда во фляжке коньяк замерзал в палатке, где они спали. То есть там очень сложно было. Им повезло только благодаря вот их младшему сыну Святославу, который не поехал в экспедицию. Юрий, старший сын, поехал в экспедицию, Святослав остался. И когда на протяжении уже там 2-3 месяцев он не получал никаких вестей, то он забил тревогу, начал ходить по всем инстанциям, ну и каким-то, в общем, чудом экспедиции дали возможность сдвинуться хотя бы назад. И второй, конечно, Юрий Николаевич, он сыграл тоже колоссальную роль вот в успехе экспедиции. Ему тогда, на минуточку, было всего лишь 30 лет. 30 лет он знал помимо европейских языков около 30 восточных. Да, да, и только благодаря ему, он получил хорошее образование, потому что он учился сначала в Лондонском университете, потом учился в Гарварде, в США Гарвард? Гарвард. Вот, в Гарварде, да, нога точно, Гарвард, в США, да, учился в Гарварде, он тоже закончил востоковедческий факультет. И вот благодаря, и он еще, кстати, был очень великолепным полководцем, поэтому он руководил всей охраной. Там тоже было много ситуаций, когда у него пуля прямо в сантиметре от головы пролетала. То есть там, в общем, такая очень, очень важная экспедиция. Но я прям не говорю про Елену Ивановну, тот опыт, который она там получала, ну, таких огненных своих преображений. Но вот Юрий Николаевич, благодаря его образованности, они получали доступ к очень редким записям, к очень редким документам, потому что в то время в Азии 2 деревни, находясь рядом друг с другом, они не понимали друг друга, потому что были абсолютно разные языки, хотя расстояние между ними там было несколько километров. А Юрий Николаевич, зная один диалект, другой диалект, он вступал в доверие к ламам, ламы открывали ему все свои архивы, они ему рассказывали свои обычаи, они это все записывали, и вот благодаря этому экспедиция, конечно, имела вот такой колоссальный успех. Да, и по окончании экспедиции, ну вот еще тут, кстати, фотография, это Юрий Николаевич, Николай Константинович, это вот Николай Рерих с танкой, тоже такие, хорошо, что уже тогда были фотографии, были фотоаппараты, уже остались какие-то такие тоже ценные фотографии. Давай следующий. Да, и по итогам экспедиции в июле 28 года Николай Рерих основывает Гималайский институт научных исследований Урусвати в долине Кулу. И, кстати, в этой долине Кулу они так уже и поселились, ну, практически на всю жизнь. Николай Константинович там ушел из жизни. И в институте работали медицинская, зоологическая, ботаническая, биохимическая и многие другие лаборатории. Они уже тогда, в начале 20 века, уже создавали лекарства от рака. Ну и там вообще столько было много исследований. И проводилась большая работа и в области лингвистики, и филологии Востока. С институтом сотрудничали десятки научных учреждений Европы, Америки, Азии, России, такие как Мичиганский университет, Нью-Йоркский ботанический сад, Панджабский университет, Парижский музей естественной истории, Гарвардский университет. И, кстати, академик Вавилов, известный советский ботаник и генетик, он обращался в институт Урусвати за научной информацией, а также получал оттуда семена для своей уникальной ботанической коллекции. И сотрудничали с институтом также выдающиеся ученые, как Альберт Эйнштейн, Луи де Броль, ну и там другие. И институт работал почти 10 лет. И в преддверии уже Второй мировой войны, когда начался мировой кризис, то деятельность института была заморожена, и она, в общем-то, заморожена и по сей день. Какая-то там часть распаковывается, но, в общем-то, в целом оно пока никем не продолжается.
И сформировался Рерих, конечно же, в России и как художник, и как общественный деятель. Но организует он культурные учреждения, как в Европе, Америке, Азии, России. Это мы тоже все с вами уже увидели. И повсеместно наблюдая пренебрежение к лучшим культурным достижениям человечества, Рерих утверждается в своей идее о том, что необходим международный документ, который бы помог сохранить мировую культуру. И уже в начале 30-х годов он завершает подготовку Пакта мира. Это первый международный договор о защите исторических памятников культуры. То есть помимо того, что уникальный, что это один человек создает документ и вокруг себя отправляет это главам государств, это еще и первый международный документ, который вообще говорит о том, что, друзья, нужно ценность культуры мировой, нужно сохранять. И об этом мы сейчас с вами как раз подробнее поговорим. Но для начала определимся с понятием культура. У определений у культуры несколько сот. Тут недавно услышала, что, оказывается, кто-то посчитал уже 1000. Да, в общем, растет количество, но оно и к лучшему. Этимология слова происходит от латинского слова культура, ну такое самое известное, возделывать, воспитывать, образовывать. Но Рерих, он находит свое определение. В слове культура он выделяет два корня. Первый друидический культ, то есть почитание, а второй ур, восточный. И получается у нас культура – это почитание света или почитание духа. И отсюда вот в широкое понятие культуры Рерих включает синтез всех лучших достижений человечества. Это и религия, и наука, и искусство, и образование. Николай Рерих поддерживает принципиальное отличие культуры от цивилизации. Об этом писали очень много философов и культурных деятелей в начале 20 века. И Бердяев, у него там несколько статей посвящены были этому. И вот Рерих, он тоже утверждает, что нужно различать эти два понятия. И если культура имеет отношение к духовному миру человека, к его творческому самовыражению, то цивилизация – это всего лишь наше внешнее обустройство человеческой жизни во всех ее материальных и гражданских аспектах. И у Рериха, конечно, была идея, что нужно интегрировать культуру с цивилизацией. В начале 20 века забили тревогу вот об этой проблеме, потому что уже мыслители, они как всегда немножко видят наперед, и они уже тогда говорили о том, что цивилизация начинает преобладать над культурой. И происходит какой-то разрыв, а так быть не должно, потому что цивилизация – детище культуры. И Рерих говорил, что их необходимо как-то объединить. А объединить для чего? Для того, чтобы цивилизация стала культурной, а культура стала устойчивой. И вот это такая ключевая мысль, которую он тоже вложил вот в свои идеи по защите культурных ценностей. Еще во время русско-японской войны в 1900, сейчас несколько шагов назад, откуда пошло само формирование вот этого документа, в 1904 году у Николая Рериха, 30 лет ему только было, 30 лет, сформировалась мысль о том, что необходимо создавать вот этот документ. И позже он считал 1904 год годом начала своей активной деятельности по сохранению произведений искусства и памятников культуры. И в 1914 году Рерих обращается к Верховному командованию русской армии, правительствам США и Франции с идеей подписания международного заключения об охране культурных ценностей во время военных действий. Тогда ответа не последовало. В это же время Рерих пишет ряд картин, выражающих протест против Первой мировой войны. И создает плакат «Враг рода человеческого», где изображен вандал среди разрушенных городов. Этот плакат был напечатан в сотни тысячах экземплярах, был роздан по военным частям и крепился на важные объекты строения. Вот мне кажется, прошло 100 лет, ничего не поменялось, можно его брать, печатать, и оно тоже будет нести наверняка свою какую-то пользу. Но в феврале,
В 1915 году Николай Рерих направляет доклад императору Николаю II с призывом принять серьезные государственные меры по охране культурных сокровищ. И это обращение тогда не нашло со стороны императора никакого отклика, хотя достоверно известно, что Николай II это обращение получил. Кстати, международную деятельность и вот за создание этого пакта он номинируется на Нобелевскую премию. Я вот тут слышала, что у него как бы дважды номинировали, но второй раз я что-то в документах не нашла, поэтому вот один раз это было точно. Договор опубликован на разных языках и отправлен с обращениями к правительствам и народам всех стран. И в поддержку проекта выступили многие известные деятели мировой культуры, такие как Бернард Шоу, Альберт Эйнштейн, Ромен Ролан, Герберт Уэллс, Томас Манн, Рабиндранат Тагор и многие другие. Во многих странах были образованы комитеты в поддержку пакта. И в 1931 году созывается уже первая международная конференция пакта. В 1932 году созывается вторая международная конференция уже в Брюгге. В 1933 состоялась уже третья в Вашингтоне. И одновременно, кстати, со второй конференцией была организована выставка фотографий памятников. В состав этой выставки было включено более чем 6 тысяч фотографий известных архитектурных памятников из 22 стран. То есть это те памятники, которые должны быть включены и взяты под охрану. И, наконец, 15 апреля 1935 года в Белом доме в Вашингтоне представителями 21 страны Северной и Южной Америки пакт Рериха был подписан. При его подписании президент США Франклин Рузвельт, вот он в центре, сказал следующие слова. Этот договор заключает в себе духовное значение гораздо более глубокое, нежели выражено в самом тексте. И концепция пакта состоит из 3 основных блоков. Я прям кратенько скажу, что включается в каждый блок. В первом блоке Николай Рерих выявляет комплекс мер, которые позволяют сохранить культурное наследие. То есть это и определение культурного объекта, и реставрация памятников, и исследование, и учет, и так далее. Во втором блоке Рерих утверждает необходимость сохранения исторических ландшафтов в историко-культурной среды памятников. В этом блоке он также раскрывает идею о необходимости сохранения первобытных исторических названий, говоров, диалектов, народного творчества, традиционных инструментов и технологий и обрядов. То есть все то, что в современном мире составляет нематериальные ценности культуры. И в третьем блок проекта включают в себя 2 направления, которые варьируются в зависимости от того, мирное это время или военное. И окончательный текст пакта, он состоит из преамбулы и 8 статей. Ну, я думаю, что мы, наверное, перелистнем. И данные положения пакта отражают прогрессивные тенденции в сохранении памятников культуры. И подписание пакта явилось результатом более чем 30-летней активной, неустанной деятельности Николая Константиновича. И в 1930 году, еще до подписания документа, Николай Рерих писал, что пакт, я цитирую, предусматривает особый флаг, который будет почитаем как международная нейтральная территория. Это знамя должно быть поднято над музеями, соборами, библиотеками, университетами и прочими культурными центрами. И вот, кстати, возвращаясь к пакту, в пакте еще была такая уникальная гуманистическая статья, которая подразумевает охрану не только материальных, нематериальных культурных ценностей, но и самого человека, как носителя культуры. То есть работники музеев, работники библиотек, работники образовательных каких-то программ, они тоже должны были защищаться вот этим вот пактом и должны были быть тоже включены. И символом знамени мира выбран знак Триединства. Это один из самых древнейших символов человечества. Рерих выбрал его не случайно. В ходе многолетних археологических раскопок, проводимых в разных регионах планеты, в результате изучения памятников и искусства, он обнаружил, что именно этот знак прошел через историю и культуру многих народов. Я опять его цитирую. «Просят собрать, где имеются знаки нашего знамени мира». Знак Триединства оказался раскинутым по всему миру.
теперь объясняют его разно. Одни говорят, что это прошлое, настоящее, будущее, объединенное кольцом вечности. Для других ближе пояснение, что это религия, знание и искусство в кольце культуры. Культура создается веками. И в наших с вами, конечно, силах не прерывать вот эту связующую нить, тоже писал Николай Константинович Рерих. И по его концепции причиной экономических, политических, экологических и всех других кризисов является кризис духовной культуры. И только подъем культуры может укрепить экономику, сделать нравственную политику и прекратить военные конфликты. И младший сын Николая Рериха Святослав о проекте своего отца говорил следующее, я процитирую. «Николай Константинович никогда не думал, что договорами можно остановить человечество от разрушений. Но он верил, что если мы будем воспитывать человечество, прививать мысль, что есть ценности общие для всех стран мира, то постепенно люди привыкнут к этому так же, как привыкли и к Красному Кресту». То есть понятно, что хорошо бы воздвигать вот эти вот, можно следующий, наверное, знамя мира, воздвигать знамя мира на культурных объектах. Но главный, конечно, главные носители культуры – это народ. И Николай Рерих придавал большое значение образовательным программам, что нужно воспитывать людей, нужно образовывать людей, и нужно возделывать вот эту культуру или прививать как раз вот интерес к труду и интерес к культуре, и тогда не нужно будет сохранять. У него есть такое очень прекрасное выражение, что картины и произведения искусства должны находиться и в больницах, и в тюрьмах, тогда не будет тюрем. И это, наверное, действительно так. И знамя мира вооружено. Я сейчас немножко расскажу о том, как продолжаются идеи Рериха в наше время. Знамя мира было вооружено на Северном и Южном полюсе. Оно побывало практически на всех главных вершинах нашей планеты. И знамя мира побывало в космосе. В космос оно поднималось неоднократно. И на протяжении даже 9 лет вот космонавтом Баландиным было вывешено в открытый космос и 9 суток находилась там. У него вчера, кстати, выставка была картин. Вот интересно, что именно космонавты, астронавты, они понимают эту идею. Они видят, когда они поднимаются, видимо, какое-то время живут на орбите, они видят, какая наша маленькая планета и как важно нам всем объединяться. И есть какие-то общие ценности нравственные, которые должны объединить весь народ. И поэтому вот каждая экспедиция, она практически сопровождается знаменем мира. И давай, наверное, следующий. Да, ну, кстати, тут Назарбаеву вручают знамя мира, и какое-то время знамя мира провисело даже в нашей Государственной Думе, несколько лет, до определенных пор, пока у нас не произошли некоторые перемены, да. Вот очень, кстати, из последних событий примечательное было то, что 2 апреля в 2012 году в штаб-квартире ЮНЕСКО в Париже состоялось торжественное открытие выставки Пак Рериха «История и современность». С 2012 года по 2020 год, то есть на протяжении 8 лет, в рамках проекта прошло 105 выставок в 20 странах мира. Я не буду все перечислять, но это Франция, Аргентина, Швейцария, Узбекистан, Индия, Финляндия, Болгария, Украина, США, Австрия. Также отделение ООН в Женеве. Выставка проходила во Дворце мира в Гааге, в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке, в отделении ООН в Вене, в парламенте Аргентины, ну и так далее. За 87 лет существования пакта Рериха этот документ не утратил своей актуальности. И напряженная международная обстановка, эти слова на протяжении 100 лет, мне кажется, звучат также актуально, требует и сегодня напомнить нам о необходимости объединения усилий всего мирового сообщества, ну и нас, людей, обычных в целом, во имя сохранения защиты культурного достояния человечества, которое является для всех нас вот этой опорой и основой жизни. И человек, мы тоже знаем, что человек становится человеком только в условиях взросления культуры. И
Это, кстати, портрет его сына Святослава Рериха. Вот у него несколько портретов, посвященных отцу. И вклад Николая Рериха в мировую культуру и в развитие взаимоотношений между народами и странами, конечно, очень сложно переоценить. Художник утверждал, что мы, люди, должны не просто быть пассивными наблюдателями универсума, но должны принимать активное участие в акте творения этого прекрасного мира. И преображать человеку нужно как внешний, ну и так свой внутренний мир тоже. И культура, по мнению Рериха, тесно связана еще и с проблемами космической эволюции человечества. И вот мы с вами, как те искорки космического процесса, тоже можем как-то поучаствовать вот в внесении этих основ культуры и не дать им угаснуть, какое бы время ни было. Вот то, что мы с вами видели, Рерих практически всю свою основную работу по сохранению культурных ценностей делал на протяжении революции, Первой, Второй мировой войны, потом во время Второй мировой войны. И он тоже писал много картин. И во время Второй мировой войны, кстати, у него оба сына, они уже жили в Индии, они писали несколько раз прошение правительству Англии, чтобы их пустили на фронт, им не давали это разрешение, поэтому Рерих, он писал картины, продавал и все деньги отправлял на помощь там, Красному Кресту и Советской армии. В общем, как мог, в общем, вот как-то участвовал. Но он, кстати, также как-то интересно, что 1942 год, война только-только началась, что и Рерих, и у Вернадского есть запись, что он написал в своем дневнике, что гитлеровские вот эти планы, они обречены на провал, потому что все, что происходит, оно не эволюционно. И Рерих, он написал тогда картину «Победа», там вот надо было, наверное, привести, там стоит такой русский воин, и он побеждает змея. И 1942 год, а он уже там написал «Победа». И вот то, что интересно, что вот мыслители, они как-то наперед чувствуют, что вот эта победа уже случилась, но там еще она продолжается. Мы знаем, что 1942 год это самый такой был мощный бой, и как бы казалось бы совершенно странно, что как они могли видеть эту победу, когда все говорило об обратном. Ну, в общем, я думаю, что идеи Рериха, они, конечно, актуальны. У нас сейчас не такой бой, но это тоже то, что происходит, оно требует какое-то создания альтернативы вот по сохранению этих культурных ценностей. Вот мы тут каждый как-то в своем пространстве может что-то создавать и творить. И, может быть, мы с вами сегодня тоже вместе что-то такое тоже организуем. У нас, когда со Славой идея вот родилась такого совместного мероприятия, то хотелось, чтобы в рамках мероприятия тоже было образовано вот то триединство. То есть у нас есть вот эта наука, такая есть как бы основа теоретическая, у нас есть искусство, и вот мы думали, а что же может стать вот этой религией, для того, чтобы сомкнулось вот это кольцо культуры. И как мне видится, что вот этой самой религией может стать вот тот храм, который мы с вами сегодня образовали, объединившись своими сердцами вокруг вот этих общечеловеческих ценностей культуры. Ну вот, общее поле, да. Да, ну вот, если какие-то есть вопросы по тому, что я сказала, вы меня спросите, если есть какие-то желания что-то высказать или сказать, у нас еще будет такая возможность после музыкальной паузы, но если есть вопросы по докладу, то вы меня спросите, я что-то, может, еще отвечу, вам уточню. Можно вопрос? Да. Николай Константинович, он был приверженцем все-таки какой-то из религий, или он был просто человек мира и, собственно, всей религии? Ну, такой хороший вопрос. Он, конечно, он считал себя неортодоксальным христианином. У него, когда он был еще маленький, его духовным отцом их семьи был Иоанн Кронштадтский. И он очень часто приходил в гости. И Иоанн Кронштадтский тоже. А Николай Рерих, он был, когда ребенком, он очень часто хворал. И Иоанн Кронштадтский дал ему тоже такое напутствие: не болей, придется много для Родины потрудиться. И почитание опять же, Николая Рериха, Сергия Радонежского, то есть он вырос вот в этой христианской традиции. Он очень много писал и икон, которые еще какие-то еще и сохранились сейчас. Вот Анастасиевская часовня в Пскове, которую сейчас реставрируют. Я надеюсь, что скоро нас туда будут пускать. Но когда он, конечно, эволюционировал, он взрослел, то для него религия, она стала
его назвать уже потом христианином нельзя. Вот про ту серию картин, где 18 полотен и в центре Матерь мира, она, конечно, не вписывается ни в одну конфессию, которая сейчас существует. Она выходит за пределы. То есть есть какая-то устремленность, есть вот некое нечто такое, какое-то начало, и есть много разных путей. И вот эти подвижники, которые приходили в мир, то есть Конфуций на языке своего народа, он принес вот эти традиции. Сергий Радонежский, он создал вот эту общину, он на языке нашего народа создал вот такую мощную духовную основу. Также и Лао Цзи, и Заратустра тоже, это что ж, какая мощная иранская культура. И вот Николай Рерих ни одного деятеля, мне кажется, из таких великих учителей не оставил без внимания. Поэтому назвать его приверженцем какой-то религии, наверное, нельзя. Вот Елена Ивановна, она считала себя, ну, как бы отчасти буддийской. И она и о буддизме много писала, и книга у нее написана «Основы буддизма». Но вот так назвать, может быть, даже вот назвать их приверженцами какой-то религии, ну, наверное, космисты, я бы так сказала. Это не религия, конечно, это мировоззрение, но, тем не менее, вот что-то такое выходящее, это такая, может быть, религия будущего. Это то, что на Востоке называется Майтрей. Вот придет какой-то будущий наш такой духовный учитель и создаст нечто, объединит все религии. Ну, это... Да, да, единение во множестве, да. Мариша, по поводу пакта мира, вот то, что он был везде, ну, более-менее в наше время нынешнее, там, провисел и так далее, то есть по факту как это вот материализовалось, то есть то, что знамя повисело, флаг повисел. Знамя мира. Если говорить про вот эту выставку ЮНЕСКО, то здесь, конечно, пропагандируется, ну, вообще вот эта ценности культуры. Если говорить про сам документ, то сам документ лег в основу ЮНЕСКО, потому что есть тоже достоверные сведения, как из рериховских архивов, вот они носили эти документы, и на этом основе создавался вот этот документ. Понятно, что там уже потом образовалась ООН, это совершенно другая история, но это тоже уже такие объединенные организации, которые тоже что-то охраняют, кто-то что-то сберегают. Есть вообще какое-то продвижение? Да? Пакта? Ну, локально есть, но на каком-то государственном уровне это вот только вот в виде вот таких вот выставок, которые организуют тоже и ЮНЕСКО, и ООН, они очень дружат с музеем, ну, с бывшим музеем Рериха СМЦР здесь в Москве, и поэтому делают такие совместные образовательные, просветительские выставки. Может быть, когда-то оно объединится, потому что вот этот договор, декларация ЮНЕСКО, вот эта конвенция, оно, конечно, не все включает то, что было в пакте Рериха. Там нет, например, вот этой обрядовости, там это никто не сохраняет. Вот эти диалекты, а они исчезают. У меня там со мной вместе идет сейчас, мы защищались в прошлом году, диссертации защищали с девочкой, а у нее диссертация о вот каких-то там, каком-то диалекте, какой-то Карачаево-Черкесии, вот что-то какой-то маленький народ, у которого уже практически молодежь не знает этого языка, и вот там тоже она поднимает через этот диалект вот эту ценность, ну, как бы малых народов. А это же все обогащает. И вот то, что мы сейчас видим, это, конечно, образовывать-то нужно, потому что то мы видим, какое бедное сознание у некоторых людей, наших современников, и насколько низкий уровень культуры, когда они говорят, вот вы знаете, в нашей стране мы не будем памятники Пушкина сносим, Чайковского не играем, Чехова не ставим. То есть они своим сознанием объединяют свой народ. Как бы Пушкину, Чехову, нам-то, ну как бы России, нас это не объединит. Но это же объединяет этот народ, это объединяет эту страну, а они этого даже не понимают. А у этих действий есть свои последствия. И они как-то в скором времени тоже проявятся. То есть то, что сейчас происходит, оно, конечно, просто подтверждает, что идеи пакта, их нужно возрождать, и о них нужно говорить, и их нужно каким-то образом пропагандировать. То есть тут и то, что еще тоже нет у ЮНЕСКО, у нас не оберегаются вот этот гуманистический аспект, у нас не оберегаются деятели культуры. То есть те, кто носители этой культуры, музейные работники, там, преподаватели и так далее, то... Он действует совсем не так, как они. Ну да, говорю, поэтому оно сейчас так, это вот проблема, кстати, тоже интересно. 100 лет назад те проблемы, которые были поставлены учеными, философами 100 лет назад, в период Серебряного века, они тогда по каким-то причинам, наше общество, я мировое общество имею в виду, какой-то политические системы, они это не включили, они это проигнорировали, там неважно уже специально или не специально, и мы сейчас спустя 100 лет видим проблему. То есть когда цивилизация не культурна,
когда у культуры вообще нет никакой опоры, потому что все гуманитарные науки у нас, они как-то так нивелируются. Поэтому то, что 100 лет назад было описано как проблемой, оно вот сейчас все просто, мне, на мой взгляд, конечно, это уже вот, ну, просто эпогей. Я надеюсь, что это хуже уже не бывает. Мне кажется, что просто хуже, ну, хуже уже просто некуда. Ну так и культура обнищала. Да, да, да. Да, ну нет, потому что, нет, ну, правда, потому что когда, опять же, про правителей каких-то стран, когда они начинают что-то исключать, когда они уже посягают руку на культуру, на общечеловеческие ценности, это уже говорит об их бедности, либо это какая-то спланированная история, либо это просто от узости мышления. Но это же ведет как раз к деградации того народа, который они представляют. Так это сейчас и специально, искусственно уничтожается. Ну, Культура, традиция, обрядовость полностью уничтожается. Ну вот, к сожалению, вот то, что мы видим... В узости, о чем они поднимали эту тему. Да. Они прекрасно понимали в трудах, Елены Ивановны она говорила об этом. То есть открыть ее книгу, письма. Конечно. 100 лет назад еще было сказано. Именно, конечно. Да. Угу. Они предвидели, что будет конец вот этой цивилизации, она будет нищая, бездуховная. Ну, я надеюсь, что все, оно уже случилось, сейчас нужно выплывать. Отталкиваемся от этого дна и выплываем. Мне кажется, уже все, да. Уже вот оно все наступило, сейчас осталось оттолкнуться, потому что сейчас вышло все. Но, на мой взгляд, то, что происходит, оно имеет свою положительную сторону, потому что оно, вот мы видим, какая проблема. И хотя бы понятно, да, хотя бы понятно, что культура действительно, если бы люди были культурными, войн бы не было, это ж логично. Там нечего было бы делить. Если бы цивилизация была культурная, то тогда бы тоже все размевалось в гармонии, тогда эти ценности были бы все-таки, они бы не были не напышные, они были бы истинными, вечные. А это тоже понятно, здесь мы можем сегодня это все обсудить, потому что здесь еще и тема образования, здесь оно вот все начинает там одно другое цеплять. А еще есть какие-то вопросы? Давайте дождемся второй части. Ладно, тогда... Ну, давай. Маэстро.